Привет, друзья, я Григорий Герман. Вот я чем больше вижу сообщений от Трампа, комментариев Трампа, комментариев и сообщений от команды Трампа, спецпредставителей Трампа, у меня все больше возникает ощущение, что я это уже видел и слышал. В 2017 году перед встречей с Путиным в Хельсинки и перед встречей с Ким Чен Ыном в Ханое. И чем тогда все закончилось и для Путина, и для Ким Чен Ына? Ничем хорошим. Для того, чтобы убедиться, правильные ли у меня ощущения, я хочу поговорить с Тарасом Загородним. Ну и плюс ко всему, какие гарантии реально может дать Трамп Украине, на что он способен, на что никогда не пойдет Украина, чего бы ей это ни стоило, учитывая слова Зеленского по поводу того, что если мы 24 февраля 2022 года не сдались, то часто, собственно говоря, чего. И многие другие вопросы. Оставайтесь, будет интересно. Привет, рад тебя видеть. Да, привет. Давай быстро лиц, короткие ответы, если можно, на такие короткие вопросы. Все очень быстро развивается. Когда, по-твоему, будет подписано перемирие? Мгм. Ничего не известно. Это тебе сейчас никто не скажет. Все зависит от того, когда Трампу надоест слушать эти русские народные сказки про Рюриковичей. У него там сорвет планку и даст Украине все необходимое вооружение. Это раз. Второе, это как Украина добьет нефтегазовую систему России. В принципе, вот сегодня уже Медведев орал, катал истерики, жаловался на Украину Трампу, что самое главное, Мгм. что Украина раздолбала один из этих компрессоров, который качает вот эту Каспийская транспортная система. Она вообще Да. американцам принадлежит, качается казахская нефть. Да, вот. И он катал истерику, что вот-вот украинцы такое сделали, нарушают планы, самое смешное, нарушают планы Трампа по снижению цен на нефть, Мгм. вот, и так далее, и так далее. Вот это вот работа, вот эта система. Причем этот дебил признал, что Россия не способна защитить американские инвестиции на территории России. В общем, вот от этих факторов зависит. Поэтому я считаю, что вот, ну дай бог, что-то будет как-то видно, но где-то к осени может быть, может Мгм. быть. Мгм. Вот. А так все зависит от Украины. Это зависит от того, на какой результат мы рассчитываем. Если рассчитываем все-таки на границе 91 года, это реально, как бы мне сейчас не рассказывали. И к чему, кстати, идет Зеленский? Зеленский же уже говорит, что типа вообще-то по-хорошему правильно было бы с линии 24 февраля. Кстати, многие в Америке считают, что это правильно, ни нашим, ни вашим. То есть Украина возвращается там этот, а там теоретически что-то остается. Но тут как бы очень хорошее пространство чем? Если Украина выходит на границы с Крымом, там же у Абрамсов могут сломаться эти тормоза, например, Ну да. да, да, да. Да, вот как бы, и никто же уже не остановит Украину, если пойдут дальше, как у Израиля. Извините, так получилось, да. Да, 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 да. Вот, и так далее. Поэтому идет торговля. Зеленский вот сегодня в Турции правильно сказал, что вы взяли, если мы не пошли в самый сложный момент на ультиматум, а ультиматумы были, то мы сейчас пойдем в более сложное время, потому что точнее, более легкое время. У Украины появилась субъектность благодаря своему оружию. Пуляем куда хотим, да, вот, Да. никто нам не указ. Вот, и попробуй, ну, иди жалуйся спортлото, то есть на Украину. Так что так. Поэтому, А, не знаю, кто тебе скажет, что он знает, вот никто не зависит от многих факторов. Зависит от многих факторов, которые не, если, например, Трамп даст указ, например, сегодня прибить Путина, ну там запустить ракету, то да. я верю в сроки 20 апреля. Да, Вот. да, да. А так, пока эта тварь жива, то я не верю, что он вообще прекратит войну. Так, хорошо. Другая сторона. Возможен ли глубокий конфликт между Европой и США? Нет, не будет никакого глубокого конфликта. Потому что Европа зависит от США почти по всем направлениям. Ну, поплачут, ну, поноют, вот, как бы смириться с реальностью, открывать эти закрома будут и будут платить, как им сказал дедушка Трамп.
Вот, как бы, а то начали там обижаться, там плакать, как этот расплакался глава этой Мюнхенской конференции. Да, Ну, это просто даже мне позор. было смешно, да. Просто позор. Это при том, что этот Крендель, он же как, он же работал советником Меркель там лет 10. То Да, да, есть, да, когда да, целовался с Путиным, не плакал, да. А да. как только пришел этот взрослый и сказал, что Деда Мороза, оказывается, не существует, все это были, это мы давали вам деньги, обеспечивали безопасность. Да, И да. это были не подарки. Вот, тут В 2014 какая-то... году, когда Россия захватывала Крым, да, оккупировала, он тоже не плакал, несмотря на то, что ломалась система мировой безопасности, Да, обсуждаемая да, то есть Путиным. думали, А тут пропетлять, все заплакал. нормально, американцы за все заплатят. Тут пришли, ой, правда, пришли Озеро. американцы, дали пару подзатыльников, причем не сразу, что они же не поняли. Трамп же сказал 5%. Не, вы начали делать вид, что не поняли, да. Приехал глава Пентагона, уже сказал, как жизнь будет построена. Сказал 5%, да. И тут приезжает Дивенс, и тут начинается у всех истерика, типа, вот вы что вам сказали, так и будет, все. Поэтому, ну, смотри, ну, покочевряжется, поноет, поплачет, но американцы, смотри же, американцы тоже хитровато будут действовать, они же ни в коем случае не хотят объединенной армии Европы, это понятно, да? Да, да, Вот, они сейчас будут, ну, вы там увеличиваете там какие-то там затраты, но так, чтобы тоже так бы не сильно, чтобы американцы там оставались, да, никуда они уходить там полностью не собираются, да, сократят, ну, перекинут все на европейцев, платите просто больше за коммуналку и все. да. Так, хорошо. И третья сторона. Путин нападет еще раз на Украину или ему будет не до этого? Когда? После заключения перемирия, после заключения Я не верю, что такого Путин договора. будет прекращать войну, пока при власти. Вот не Мгм. верю. Я считаю, что пока он будет при власти, он будет воевать. Вот и все. У него другого выхода нет, по многим причинам. Так, мы с тобой обсуждали уже эти причины, просто сверили. Да, да, Я сейчас сверил с поэтому тобой еще раз вот этого, да, насколько изменилось, не изменилось твое мнение. Хорошо. ничего не поменялось. Ничего Не, не поменялось. я всегда пример привожу Корейской войны. Мгм. Корейская война закончилась, Корейская война закончилась в 1953 году после смерти Сталина. Это чисто была его война. Все. Мгм. Вот заканчивается Путин, тогда появляется какое-то окно возможностей. Давай тогда перейдем уже к основному. Основное у нас сейчас, вот сегодня мы с тобой разговариваем, в это время где-то в Ар-Рияде уже расходятся мужички с разных сторон. Несколько цитат. Ушаков. Пока трудно сказать, что РФ и США сближаются, но разговор об этом был. Как ты вообще, в принципе, оцениваешь то, что говорят после встречи американцев с русскими в Ар-Рияде? Насколько эта встреча была успешной для русских? Ну, встречи Путина не будет в конце февраля, как говорили. Ну, значит, не о чем разговаривать. Ну, не Мгм. о чем о ним разговаривать, по сути. Ну, они хотят то, что все опять же упирается в Путина. Он же сказал, что отдайте мне Запорожскую, Донецкую Мгм. область Мгм. и Херсонскую область. Признайте ее российской, заставьте Украину выйти, там, не входить в НАТО и многое чего другое. Ну, Трамп что, может дать ему это? Не может дать. И поэтому в этой связи я считаю, что разговор ни о чем закончился. Так, хорошо. Если посмотреть на то, что было и то, что сейчас происходит. Раньше у нас был нерешительный Байден, который много говорил, но мало очень делал. Сейчас у нас сверхрешительный Трамп, который, ну, тоже пока что еще говорит, да, то есть к действиям пока что еще не перешли к особым, но тем не менее, что лучше было и лучше для Украины? Нерешительность, но Что словословие значит, Байдена не, или подожди, решительность Трампа? Ну, подожди, что значит нерешительность? Санкции не сняты, усиливаются. пока не Россия на грани усиливается. Пока не Это при том, усиливается. как при Трампе, ты чё? Дания вдруг проникла светлой мыслью, что нужно досматривать суда нефтяные. При Байдене такой светлой мысли не возникало. Европа бегает как ужаленная, ищет деньги, потому что поняли, что как бы вот лафа точно закончилась, да.
В Индию съездил, тоже поговорили, сказали не баловаться, в том числе по нефти, не сами провезем или откуда. То есть съездили в Беларусь. В Беларуси, я понимаю, разговор был о снятии санкций на экспорт калия белорусского. Да, Это было. способ оторвать от этого. Так что движуха идет. Во-первых, давай так. Все так накинулись на Трампа, слушай, то сегодня только вот 18 число, еще месяца нет, да? Так что движуха идет такая, что как бы... Не, смотри, опять же, в чем в любом случае, при Трампе время работает на Украину. Я как продолжаю и буду продолжать, потому что у них конфликт с Россией по нефти и газу. Вот, это категорически, это понятно, это никуда отступлений не будет. И смотри, в Украине никто не говорит, что НПЗ российский является этой гражданской инфраструктурой. Да, Ну, даже Украина приблизительно. херачит постоянно, интенсивность увеличила и так далее. Что касается всех остальных нюансов, ну, это нюансы. Я считаю, что все-таки все идет, ну, большая доля вероятности в увеличение помощи Украине. Тем более, что Трамп сказал европейцам: давайте деньги, продам оружие. Все просто, как бы, Мгм. все. Дальше, относительно Байдена. Смотри, там нет, нас вели медленно на убой. Было бы еще 4 года войны при Камале. Никаких перспектив, никаких подвижек. Да, ну вот просто все туманно, непонятно. Как было при Байдене. И дальше ему нужна была Россия. Ему нужна была Россия как поставщик нефти. Трампу она не нужна. Вот, по сути, и так далее. Поэтому, как бы, абсолютно нет. Как раз при Трампе больше шансов. Да, да, рисковат. Но смотри, как шустро выбивает деньги с ЕС. То, что там у нас некоторые начали орать, что бедные европейцы, да почему тут бедные европейцы? Во-первых, Трамп такой, какой есть, да, не мы его выбирали, нам нужно его использовать как инструмент. Он умеет разговаривать и выбивать деньги, как умеет. Ты, кстати, в одной из его книг, я просто, знаешь, давно читал книги Трампа, не думал, что они, знаешь, сейчас понадобится вот это Ага. обсуждение, как понятие этого. Там же есть эпизод, где отец, но он молодым был, отец дал ему порулить многоквартирным домом, где сдавались эти, как его, квартиры. Да. И вот он там эпизод рассказывает, как с трудностью с выбиванием этих долгов. Он говорит, там вот я помню такая сцена была, могли бы мы нанять каких-то таких вот отморозков, которые бы бегали с этими скувалдами, выбивали двери и выселяли людей. Могли, но мы бы это не сделали. Да? Я так понимаю, что как раз вот и все Это это бы они сделали. делал. Да, да. То есть он абсолютно как бы играет в разные роли, где-то достигает результата, где-то еще не достиг результата и так далее. Вот. И я думаю, что, опять же, с Трампом, ну и плюс республиканцы. Республиканцы все-таки более настроены позитивно к Украине, как бы там ни рассказывали. Да, там есть разные, там, кто-то там что-то, Джон Кеннеди младший что-то говорит, что-то это. А там костяк как бы достаточно так к Украине, у них есть понимание, что Украине дали недостаточно. Так, смотри, все-таки есть определенные вещи, которые Трампа уже сейчас ставят в минуса. Например, то, что он идет на поводу у Путина. Идет на поводу у Путина, это сейчас по сообщениям инсайдеров и так далее и тому подобное. Но мы с тобой это Что? можем обсудить, потому что это как бы информационный повод. Что? Вывод войск, вывод военных из балтийских стран на фоне переговоров с Россией. Что? Где? Где? Какая фактура? Слушай, ну давай так, давай тоже не пересказывать сказки Хорошо. СМИ, которые злые на Трампа. Где? Какие уступки? О чем вы говорите? Ни одна санкция не снята, только все усиливается, да? Закон про ленд-лиз уже зарегистрирован. А то, что все пишется, ну то такое, знаешь, такое развлечение. Я просто как я помню, как Трамп встречался с Путиным, когда был президентом. Я Ну, тоже тоже в помню, десна да. целовались, и что? Это что, помешало ему потом влупить по Северному потоку? Помешало влупить по Вагнерам в Сирии? Помешало выгнать консульство российское? Это же он закрыл его в Сан-Франциско, по-моему. Ввести Да, санкции за Александр, да. Скрипалей.
Да он может говорить все, что угодно. То, что он там публично это сказал, вот это вот, что у нас тут все на ушах бегают и так далее. Я считаю, что это он для европейцев сказал. И ты видишь, какой результат. Все Слушай, ну это же европейцы на это... самом деле, если они выведут часть американских войск из Европы для Украины, в особенности Да, после а военный мир, это а может кто быть на только хозяйстве хорошо. остается? Да, кто на хозяйстве остается? На хозяйстве Да. остается Украина. Вот, и соответствующими чеками тоже платите за оборону, блин, и так далее. Поэтому нет, то, что они будут сокращать контингент, это без сомнений. Это давние их планы. Да. Никто это не отрицает. Но то, что вот это начинает выходить на догоду Путина, будет такой. Да для него Путин это просто прыщ. Ну, кто такой Путин? Ёкало мене. Полузависимая территория от Китая, да? Да вот, и так далее. Экономика там маленькая. Дать ничего Путина не может уже ему. Вот не может ему. Даже вот эта вот история, связанная, когда говорят с этим, что вот Путин будет говорить, что он будет его союзником в войне против Китая. Чем он воевать собрался? Кем он воевать собрался? Ёкало мене. Это Китай, у которого уже там миллионы дронов с искусственным интеллектом. Да они его там в капусту на территории России еще перекрошат и так далее. А чем он может еще торговать? Дальше тоже станет вопрос, как ты будешь воевать против Китая? Ну вот сегодня влупили по нефтепроводу. Ты не можешь это защитить. И дальше, как ты воевать против Китая? Ты Украину не можешь выбить с Курской Смотри, области. смотри, Там, да? смотри. Вот во всем, да, я все это вижу, я тоже считаю, что там Путину нечего предложить Путину. Да, но тут все зависит от того, о, господи, Путину нечего предложить Трампу, да, в смысле перекупите меня у Китая, да, но тут же все зависит во многом от того, насколько Трамп понимает, что Россия слаба, потому что все вот эти вот публичные его высказывания по поводу России, которая победила Наполеона и Гитлера 18 раз, Россия имеет непобедимую армию, 15 раз было заявлено в течение последнего года, они в тебе не зарождают сомнения, что ну, он и его команда искренне верят в силу России? Смотри, что я заметил. У Трампа есть несколько шаблонов проведения переговоров. Да? Один из шаблонов это плохой, хороший полицейский. Вот он, когда разговаривал с Панамой и Мексикой, и Канадой, он плохой полицейский, да, он там орет, я разъяренный и так далее. А потом приезжает Рубио и говорит, мы сейчас все порешаем, давайте тут потихоньку что-то сделаем, я там поговорю, затрем эту тему. Но он достигает своих результатов, да. В отношении с Россией, как бы, тут он играет роль хорошего полицейского, причем пугая Европу. Он же испугал Европу. Смотри, как они все, вот эти вот, то, что ты говорил, похвалил, как они все обосрались. Все сразу бегать начали. Шольц вдруг заявил, что он готов делать как чрезвычайное положение, увеличивать долги. То есть эта светлая мысль ему в голову не приходила до этого, да, и так далее. А плохим полицейским является Ди Венс и глава Пентагона, который кошмарит Россию уже по своей линии. Как он заявил в статье, правда там смешно было, он в своей статье Wall Street Journal написал, что будут санкции, если они не пойдут на это, и написал, что пойдут американские войска. Россияне охерели, знаешь, как в том анекдоте. Хорошо ж сидели, что случилось? Хорошо ж сидели, да. Что ты стартуешь, Вот ты говоришь по поводу того, что слов. И говорит, мы не поняли, ну как это, баба ночует, повторите, да. А глава Пентагона сказала, мы можем вернуть статус Украине ядерного государства. Я тебе скажу сказать, что этот дискурс республиканский, он существует. Я об этом слышал еще в середине прошлого года, что вот сенаторы, республиканцы говорили, что надо возвращать, если мы не выполнили свои обязательства по Будапештскому меморандуму, и уходим из Европы, надо возвращать ситуацию, как она была в 1994 году. И обратите внимание, вопрос с ядерным оружием уже 3 раза на протяжении 3 месяцев все время возникает. Да. Глава Пентагона говорит, будем возвращать, как бы там, да, и будем помогать. То есть, и отдельно зарегистрирован этот законопроект про ленд-лиз уже. О том, что надо помочь Трампу быстрее обеспечивать наших союзников, это раз. И второе, там снова по Украине сказано. То есть, в республиканской партии есть такие, которые там машут шашками,
и так далее. И поэтому это все слова, это все переговоры. Это все переговоры, это у нас, как, знаешь, мы как индейцы сидим, мы привыкли к примитивной украинской политике, понимаешь, где нет многоходовок. И мы сидим, думаем, если он сказал, что он любит Путина, значит он любит Путина. Все, завтра умрем, потому что он сказал. Это ничего не означает в глазах Трампа. Так, хорошо. Если говорить о будущем, какие гарантии безопасности для Украины можно ждать от Трампа? Что это может быть? На что он может пойти, на что он не пойдет никогда? Смотри, некоторые контуры уже вот говорил глава Пентагона, никак не могу запомнить его фамилию. Да. Значит так, на территории Украины должны быть так называемые миротворческие силы. Это, по сути, стабилизирующий контингент европейский. На утримании этих европейцев. Дальше, он там говорил, на них не распространяется 5-я статья Устава НАТО. Я слышал, что распространяется. Ну, как бы проговаривалось, да. Ядерные гарантии Украине должны дать французы и британцы. США сразу не дают, но они как бы вот так вот, как это, офф-топ там, да, они где-то там вот как бы фоново играют. Дальше, украинская армия не распускается вся, да, ну там кто-то демобилизация пойдет, как бы обычно, это ядро там остается, все на финансирование европейцев, а украинская армия является гарантом безопасности Европы, в том числе из-за того, что американцы собираются сокращать свой контингент. Вот, кратко это вот выглядит так. Но если Украина получает границы 91 года, я думаю, что вопрос с НАТО сразу становится автоматическим. Давайте принимайте и не компасируйте на мозг. Но опять же, мы должны понимать, что гарантией безопасности Украины настоящей является не НАТО. Гарантией безопасности является армия, собственные ракеты и так далее. Потому что НАТО ж построено по такому принципу. Не знаю, говорил я тебе этот анекдот это или нет, но когда, знаешь, как это говорят, для того, чтобы получить кредит в банке, нужно доказать банкиру, что деньги тебе в принципе не нужны. Да. Вот так и тут, чтобы получить какую-то помощь, тебе нужно доказать всем, что помощь в принципе не нужна. Когда будет милитаризирована страна с ракетами и со всем остальным, все с удовольствием тебе будут помогать. Ну, понимаю, что ты сильный, вот как-то там в знак уважения там, и так далее. А если ты слабый, вот как страны Балтии, например, им, если что, откроют 5-ю статью Устава НАТО и тыкнут пальцем в 2 пункта. Первое, что каждая страна помогает в меру своих возможностей, запятая, в том числе военные. То есть, если завтра Эстонию начнут рвать русские, то если Германия вышлет 1 шлем и большую обеспокоенность, это тоже будет считаться исполнением Устава НАТО, потому что как бы, ну, мы же не отказались. Шлем есть. Это наши возможности сейчас там, да. А второе, НАТО не гарантирует восстановление территориальной целостности. Там нигде нету этого пункта. Там речь идет только о безопасности блока. А где она начинается, где заканчивается? Только Нарву отхапали, всю Эстонию, половину Польши и так далее. Поэтому это такой вот вопрос, как бы все решается в армии в первую очередь и возможности себя защищать. Это является гарантией безопасности. Ракеты на 3000-4000 километров, которые будут доставать до Урала или дальше. Тогда все с тобой будут дружить, уважать и так далее. А НАТО, Макрон, подожди, это Макрон или кто это выступил? Или это американские сенаторы выступили, Грэм, по-моему, выступил с идеей о том, что одним из элементов гарантии безопасности для Украины будет условие, что в случае нового нападения Украина автоматически становится членом НАТО. Насколько я понимаю, это просто проехаться по больной мозоли россиян, да?
ну, это такой, как бы, Троллинг разводка такой, знаешь, называется. да. Так сейчас принимаете, в чем проблема? Сейчас Да, примите. Если она нападает, то военные действия уже идут, да? да, да. Ну, значит, во время действий вы не исключаете приемов НАТО. Так в чем проблема? Сейчас принимайте. Вот сейчас принимайте, берите, показывайте, как это работает. Вот, как бы, ну, это такие разговоры, нас деньги интересуют. На этом этапе нас интересуют деньги от европейцев на закупку американского оружия. В чем Трамп отказывать себе не собирается. Он сказал, ну, хоть хотите, покупайте, я без вопросов. А, ты упомянул Зеленского, который сказал, что если мы не сдались тогда, то чем мы должны сдаваться сейчас? Если мы не идем на компромиссы тогда, то чем мы сейчас должны идти на какие-то компромиссы? Да. На какие компромиссы Украина никогда не пойдет? Изменение признания оккупированных территорий, наверное, раз, Нет. правильно? Я думаю, что сокращения армии нет. Два, Сокращения ВПК нет. да. Вот. А дальше могут быть различные нюансы. Но Э, опять же, смотри, что я вижу. Я вижу, что Зеленский настроен торговаться за линию 24 числа. мгм, мгм. И этот компромисс может быть приемлемым для американцев. То есть ни русские не победили, ни украинцы не победили. Вот как бы где-то посередине сошлись. Так, хорошо. Идти на уступки России в вопросе, как они в последнее время заявили, вычеркивание из Конституции стремления Украины в НАТО. Да, так и голосов нет. Кто за это голосовать будет? Отлично. Хорошо. Вот, кстати, вот, пока мы с тобой разговариваем, пресс-алкаше МИД РФ заявила, что мало убрать заявление, нужно еще, чтобы отменили результаты, по-моему, Бухарестского саммита в Ага. 2008 года. Ну, в общем, пошла, она называется компасировать мозг. Называется пошли компасировать мозг. Ну, Как ты хорошо, думаешь, идите Трамп может на расскажите. это пойти или нет? А? Как ты думаешь, Трамп может на это пойти или нет? Так, подожди, это же коллективное решение, коллегиальное решение было Мгм. Бухарестский сам. Ну, кто-то, ну, Польша будет против, например, да, а вот другие будут против. Вот. Достаточно одного человека, чтобы это все исполнить. Ну, вот у США один голос, как и у всех, как бы, Мгм. ну, хорошо. Ты оцениваешь, как ты оцениваешь на самом деле позицию Келлога? И как ты оцениваешь то, что на самом деле сейчас уже даже на бессознательном уровне Соединенные Штаты относят Украину к Европе, да? Два спецпредставителя – Восток, Ближний Восток и Россия, и второй спецпредставитель – это Келлог, Европа и Украина. Ну, хорошо, хорошо. Ждем результатов, да. Ждем результата. Ну, смотри, я тебе хочу сказать. Ни Келлах, ни Рубио, ни это. Это сейчас не имеет значения. Стартовые, смотри, стартовые позиции, которые заявляют американцев, уже категорически не устраивают россиян. И это Мгм. хорошо. Их надо сталкивать, показывать, что они неконструктивные, что они сволочи и так далее. А чем мы должны заниматься? Производством собственных вооружений и долбать по территории России. Это определяет нашу субъектность переговора. Мгм. Ну какой смысл встречи Трампа с Путиным, если в этот момент Украина будет до конца добивать Каспийскую эту трубопроводную систему? Или Южный Ну, поток, да. переговаривайтесь там, ну и дальше. Пусть Путин начнет жаловаться Трампу, что украинцы его херачат там, да. Ну, скажет, ну, во-первых, как бы ты тут мне говорил, что ты против Китая собираешься воевать, да. Да, да, А да. тут вот ты жалуешься, что ты не можешь защитить свою территорию. И скажешь, а как я им запрещу? Это их вооружение, они уже сделали, ну, теоретически там данные разведки не могут дать, ну, теоретически. Теоретически можно попросить Илона Маска отключить Starlink, но это будет уже Афганистан. А Трампа Да, заплюют да. активно. Я думаю, он на это реагировать будет. И демократы на него плевать будут и так далее. Там же эго большое. Это еще раз по поводу там, разницы между Байденом и Трампом. Там эго. Эго такое, что я тут великий, Да. я все порешаю. И на это нужно на настроениях играть. И он точно не хочет быть повторение Байдена, он хочет быть миротворцем. Как ты думаешь, кто скорее договорится между собой? Соединенные Штаты и Россия или Соединенные Штаты и Китай? Китай. С Китаем договорятся быстрее. Так а о чем разговаривать с Россией? Что Трамп может дать, то, что требует от него Путин? Нечего давать. А чем Путин может торговать? Ну, нечем ему торговать. Ну, просто нечего.
С Китаем понятно, потому что Россия там идет в комплекте. Хорошо, спасибо тебе огромное. Мгм. Будем наблюдать и до встречи. Береги себя. Да, все, до свидания, да, хорошо.